Да, ребят, у меня не записался звук, сам я записываю, сейчас, когда я заснял видео, у меня не записался звук, я записываю. Тут я приветствуюсь, играю «Метель». Вы можете написать в комментариях, кстати, название этого, название канала. Так он называется «Скутеец». Я буду на нем влоги снимать, плей-игры. Тут у меня не запускается, получается, скип, и он запустится сейчас. Так. Тут что... Я проверяю скип. Вот, все, загрузился скип. Так, сейчас будем заходить в игру. Все, мы в самой игре. Так, я проверяю, тут записывается звук или нет. Сейчас я буду находить отмычку. Вот отмычка. Я буду сейчас записывать все видео, потому что у меня не записался звук. Я забыл в самом приложении, чтобы у меня записался сам звук. Так, тут вороны закаркали. У меня был ключ от вот этого синего ящика. Все, мы открыли этот ящик. Все хорошо. Так. Тут я сейчас... Все, он ушел, я включился. Это, получается, ключ от этой двери. Открываем. Тут сейчас запиликает сирена. Мы нашли ржавый ножик. Это очень хорошо. Так. Ну все, мы сейчас, получается, ждем этого маньячеллу. Так, ребят, продолжаем. Так, все записывается. Тут я иду отключать щит. Точнее, щиток. Так, отключили. Теперь мы берем стул, чтобы открутить лампочку. Лампочка нам понадобится, чтобы забраться на чердак. Вы сейчас сами увидите. У меня не записался звук, я повторяю. Все, теперь мы на чердаке. Закручиваем лампочку. Это я озвучиваю не в самом видео, а сейчас я именно озвучиваю. Так, сейчас мы включим свет. Да, мы включили свет. Сейчас мы проверим ящик. Тут мы находим гаечный ключ. Это очень и очень хорошо. Спускаемся и сейчас будем откручивать решетку. И, по-моему, в этой решетке будет ключ от вот этой двери. То есть слева. Вот эта дверь. Так, откручиваем. Все, берем ключ. Тут капкан. Сразу говорю, я ее не до конца прошел, потому что я не знаю, что с этим магнитом делать. Посоветуйте в комментариях. Тут всегда ничего нет в этих ящиках. Так, тут сейчас код будет. Сейчас я вам покажу, как код вводить. Все, вот этот код. 439. Вот этот вот кодик. Надо ввести вот это в этот сундук. Чей ящик. Все. Так, и у нас смазка. Она понадобится нам, чтобы вот этот заржавевший замок. Так, нашли кусачки. Сейчас упадет вино. Да, вино упало. Взяли деревянную рукоятку. Это получается деревянная рукоятка, это от топора, да. Мы взяли топор. Сейчас будем разбивать вазу. Она находится на чердаке. Ребят, если меня плохо слышно, меня сейчас хорошо слышно, я буду в видео сам звук записывать. То есть не как сейчас а сразу за видео. Получается, я куплю себе петличку, и будет хороший звук. Так, тут мы, получается, разбили, точнее, вазу, взяли магнит. Так, магнит, я не знаю, он нужен для колодца. Дальше вы увидите, что я ничего не нашел, связанное, чтобы этот магнит. Так, все, мы находим вот эту ящик, ручку, точнее, от ящика.
Там вот вообще ничего нет, как всегда, бумажки всякие. Так, закрываем. Так, идем сюда, чтоб нас не сожрал этот маничело. Вот мы тут, в этой комнате. Я вообще не знаю, что делать. Я сказал, я вернусь, когда... Ну, не сейчас, я вернусь, когда, типа, будет все хорошо. Сейчас я записываю на свой микрофон, а буду я видео, именно видео, снимать настоящий звук, как я с видео. Просто я сейчас не подрубил, чтобы звук записывался. Я, как повторяюсь, куплю петличку, чтобы было все хорошо. Так, тут маничело, меня это уже накаляет, реально. Так, тут я жду его. У меня вообще ничего не получается. Так, вот я иду специально на рожон, потому что я уже не могу это пройти. Потому что я так устала, я для вас вчера записывала и все. Ну вот, мы заканчиваем на этом видео игру. Я говорю, кому понравилось, ставьте лайк, прожимайте колокольчик. Ну и пока-пока.